Дормально. Да, я, я пришел еще раз, пришел, приходил в он сюда предложил структуру построения э, минимального, э, минимального того, что нужно для, для того, чтобы ваша э, страна как, заработала. Тут немножко. Вот сейчас стоял, ждал, хотел выступить. Вижу здесь разные люди. Кто-то кричит, кто-то еще что-то. Давайте, у меня ну, появилось другое, как бы та мысль, с которой я хочу сейчас к вам обратиться. Мы собрались вот в этом здании. Кто-нибудь знает, что нам за это здание через две недели нужно будет заплатить кучу денег. Вот здесь сейчас сидит очень много людей. Давайте научимся хотя бы платить за то, что мы сейчас занимаем это здание. Или хотя бы давайте найдем решение, как не платить. И тогда мы будем знать. Можем ли мы вообще что-то дальше делать в этой стране? Давайте с последнего. Кому это принадлежит это здание? Давайте, давайте найдем выход, как сделать так, чтобы мы оставались здесь, либо платить, либо не платить. Есть закон, кому принадлежит это здание? Ну, здесь Давай. это Поэтому что? давайте что? примем да, давайте вы примем вы решение вы и сделаем это. так, чтобы нас услышали, только цивилизованно. Вот когда мы сможем это делать, я увижу, что здесь легитимность какая-то, я смогу хоть как-то тогда лучше участвовать. Во-первых. Да кому принадлежит вот это, это не тема пожалуйста, предложение к... этого, да, да. спикер он поднял этот вопрос мы эта тему выйдет для того, чтобы сорвать кому платим, только платим и после этого эта структура это это здорово, но нам нужно платить сейчас за свет заводу. Это самые главные критерии, из-за которых мы тут можем собираться. Если мы не заплатим за воду или за свет, нам это все отключат и на генераторах это не утянуть. Давайте все примем решение, что сделать для того, чтобы мы могли к минимуму собираться в украинском доме. На чьей территории находится около Порядка полумиллиона гривен в месяц. Аліхвиночка, хвилиночка. Давайте на цьому ясність. Ти правильно Юрій сказав, давайте поважати друг друга. У нас залишилось 30 хвилин. Бажаючи виступить багато. Будь добре. тому як хто руку підніме, то будуть виступати. Але перше питання стояло Наталія. Будь ласка, присядьте. Було питання звіт національної збори. Що зроблено, що не зроблено, не зроблено які перспективи далі? Тут зібралися представники національних зборів і громадські ініціативи, які хочуть від болтології перейти до конкретних дій. Юрій пропонував я конкретизувати, і верніше зробити конструкцію, щоб нами від нашого імені ніхто не говорив, а щоб ми самі говорили. Тому будьте добрі, пропозиції, у кого є конкретні. в письменном виде на стол, так как осталось всего а ничего. Выпите.